собственно, руки дошли до обзора моего смартфона Nokia N9. У меня версия 64 гигабайта. Собственно, вот он сам смартфон. Алифобное покрытие стекла. Стекло Gorilla Glass. Пленку я не клеил, потому что оно выпуклое. Ни единой царапинки нет, как бы крепенькая Такой вот чехольчик заводской. Нокиевский. Очень удобный, конечно. У меня уже версия последняя, то есть с исправленными не болтающимися кнопками и нормальной заглушкой с полностью металлической основой. Конечно, сломать ее все равно можно, но не так, как это было на первых партиях. Сборка Китай, но скажу, что сборка Китай намного лучше, чем сборка Финляндия. Как ни странно. Партии последние. Это мы мой рабочий стол. Вот эти вот пятнышки это на картинке. Стандартная картинка разблокируется, соответственно, либо два раза ударить по экрану, либо нажать кнопочку разблокировки. Мне проще по экрану. Есть сдвиг, свайп, влево, вправо, куда хотите. Вот он, собственно, меню. Вот такое вот меню. здесь открытые приложения, это экран уведомлений у меня как бы все отключено, но здесь уведомления из Твиттера, почты, погода и всего остального. смартфон работает очень быстро. смотрите, общий объем 64 гигабайта данные для приложений 4,2 гигабайта. Ну и остальные данные для картинок мелодии, вот 57 гигабайт всего остается. Как бы через специальные программы, кто интересуется, эту память можно переформатировать. То есть сделать, например, сколько хотите памяти для установки приложений, всего остального. закрыть полностью экран так давайте попробуем говорят что тут личность начинается при открытых предложениях гигагерцовый процессор гигабайт оперативной памяти телефон вообще очень крутой честно скажу давайте попробуем не буду закрывать приложение буду их просто сдвигать Покажу вам сколько он может все-таки их открыть. Открываю, естественно, приложение сильно тяжелое. Видите, уже ну, начинаются небольшие задержки. Но это естественно это простимо. Потому как уж очень много всего открыто как бы Android при стольких открытых приложениях просто начинает тормозить. Здесь как бы этого не очень сильно наблюдается. Но это приложение уже запросило мне тут... Давайте дни рождения откроем еще. Ну, Дни рождения не сами по себе открываются долго, потому что там идет синхронизация сразу же из календаря. Так, переводчик давайте откроем. Сразу его Все, мы это сразу же сворачиваем. Заметочки. Тоже требует доступ в интернет. Так, сворачиваем. Запись разговоров. Fire Wall. также сворачиваем. Открываем тяжелые приложения всякие энциклопедии сейчас откроем. Тем не менее, он их открывает. Понимаете, он их открывает. Видите, он все открывает. Давайте автоквит, киноман еще сейчас откроем. ну и вот список собственно открытых приложений впечатляет, правда? вот это возможности Nokia N9 еще можно делать вот так нет, не так, вот так и вот это все, вы представляете, висит в фоне М? Я извиняюсь просто неудобно я смотрю другой телефонный как бы неудобно ну что продолжим пока вообще не зависит давайте откроем у нас что мы откроем давайте интернет мы откроем оперу откроем так что случилось? Все, висяк. Не может быть. подожди, что про какой мегафон интернет? Что? А, это она затребовала доступ в интернет. Давайте откроем news браузер. М? Начинаются висяки, конечно. Ну еще зависит от самого приложения, как сделано приложение, если я делал там школьник, который Firefox очень тяжелое приложение. Но, тем не менее, все открывается. Мы посмотрим здесь. Так, сделаю. Так, делаю чуть поменьше их, чтобы оценить масштабы. 3, 3, 9, 12, 12. Так, где мы остановились? 36 приложений открыто. Что, продолжим. Давайте скайпом убьем его наконец-таки. Получается. давайте был про для спортсменов программа опять нет давайте откроем уже игрушки давайте shift может наконец-таки он умрет нет нет давайте откроем GT Racing Гигабайта не резиновый Посмотрите. Ну, посмотрите на это дело. Вот, начали уже закрываться постепенно приложение. Видите? Было больше. Девять пятнадцать. 30, 32 приложения открыто уже. Да, игрушки требуют больших ресурсов. В общем, как суть вы поняли. Закрывается все дело элементарно. Закрыть все. Все. Все закрыто. Все-таки Мегу это вещь. Очень жалко, что Nokia как последняя порчушка продалась а Microsoft. Надо было развивать мегау это была бы очень уникальная операционная система. Ну что ж, на этом мой обзор закончен. Всем спасибо. Вопросы есть, спрашивайте.